Друзья, сейчас мы с вами приготовим вот такой вот ароматный чай. Кроме того, что он ароматный, он еще очень хорошо очищает наши легкие и помогает прекратить кашель. Рецепт приготовления очень простой. Нам потребуется для нашего чая 3 лавровых листа, немножечко имбиря, несколько плодов шиповника и лимон. Ну и еще мед потребуется. Мы вот на днях купили плющевый мед, смотрите. Мед из плюща. Очень вкусный, очень ароматный. Так, что мы делаем? Мы берем наш лавровый лист и вот так вот хорошенечко его разламываем. Заливаем 300 мл воды и поставим сейчас на огонь. Пока вода закипает, мы берем имбирь, вот примерно около 1 сантиметра. Убираем кожуру, нарезаем наш имбирь небольшими такими вот кусочками и тоже закидываем кипятиться. Берем наши плоды шиповника и размельчаем их. У меня вот есть такая ступа. Все, измельчили и тоже закидываем в наш ковшик. Теперь закрываем крышкой и ждем, когда все закипит. Ну вот, видим, что у нас все закипело. Теперь закрываем крышкой. Уменьшаем огонь и пусть постоит на медленном огне еще 5 минут. 5 минут он у нас еще на медленном огне постоял. Мы его выключили, убрали. Сейчас здесь немножечко пусть остынет. Так, теперь мы через сито процеживаем. Выжимаем сок половинки лимона. Заливаем его в наш чай. Ой, слушайте, запах стоит просто обалденный. Даем еще буквально 5 минут, чтобы он у нас чуть-чуть подостыл. И добавляем сюда чайную ложку нашего меда. Ну что, друзья, у нас вот такой вот получился чай, который хорошо успокаивает кашель, очищает легкие и благотворно влияет на нашу иммунную систему. Здоровья вам!